сказать большое вам спасибо. Действительно, вот мне за наших ребят не стыдно. Миришна гуляет В собачка. общем-то, руководители нашего города и области не отметили, что наши ребята воспитанные. А это очень хорошо. Я говорю, что нет больше награды для нашей работы, чем скажут о вас хорошо. И действительно, вы показали сегодня, что вы очень хорошие ребята, молодцы. И еще есть такое предложение на будущий год. Подумайте сами, обсудите с родителями. Да! Не очень? А кому не очень, значит, давайте так, родителей мы возьмем, а вы уж не очень. Так что так-то. Давайте все ближе туда подойдите, пожалуйста. На струне подходи. Сюда смотрите, вот, сюда.